Спонсор канала – компания Thermaltake. Thermaltake – игра еще легче. Непостижимое, недоступное разуму, не поддающееся объяснению. Оно способно передавать информацию, используя запрещенный прием. Всем привет, я Кирилл, и это Технокухня. Совершенно нечасто нам в лабораторию попадаются вещи, которые мы оставляем себе насовсем. Вот уж не ожидали, что Tesoro Excalibur Spectrum завоюет себе место на столе главного редактора. Но случилось то, что случилось. И вот, как всегда, важно самому использовать вещь, чтобы действительно узнать ее. По обзорам не было понятно, что перед нами действительно не еще одна механическая клава, а модель, берущая за душу. Начнем с главного, с нажатий. Для России компания использует переключатели Kyle Blue. По аналогии с MX Blue такие переключатели ставят в клавиатуры, где ценится набор текста. Они идеально подходят под эту роль, потому что практически нет отпечатков при быстром наборе текста. Каждое нажатие имеет клик. Все говорят и пишут, что клик ужасно громкий. На практике практически такой же, как на других механических образцах. Ну, может быть, чуть шумнее. А все потому, что пользователь, производя нажатие, слышит отклик. Отклик помогает мозгу фиксировать каждое нажатие, поэтому и меньше ошибок. После других переключателей, таких как Red или Black, действительно набирать текст — настоящее удовольствие. Отличная скорость и качество, почти нет правок. Если вам нужен кликабельный контроль над нажатием, это ваша модель. Редактору как раз нужно постоянно набирать текст. Второе — это подсветка. В спектруме подсвечиваются не только клавиши, но и поля над ними. Это добавляет света. Кстати, когда бегаешь по клавишам, можно видеть что-то вроде искр. Дело в том, что черные клавиши при нажатии становятся ближе к диоду, к полю, от которого начинает отражаться свет. Клава работает и без драйверов, по умолчанию радуя синеватым цветом. Софт нужен скорее для того, чтобы выбрать другой вариант расцветки по цветам радуги, плюс к этому белый вариант. Подсветка довольно яркая, заметная. Не знаем, для чего нужно было латиницу и кириллицу размещать так близко друг к другу, подсветка же равномерная. Но радует, что нет приоритета и по размеру, что русские буквы, что английские одинаковые. Ход клавиш может кому-то покажется туговатым, но редактор набирает текст с легкостью. А вот что если взять обычную мембранную клавиатуру с подсветкой и пользоваться ей? После механики уже не так хочется, а все потому, что клавиши на механике нажимать приятнее. Лучше чувствуешь связь. Вот более легкий, меньше усилия на нажатие, но в то же время отчетливый клик. Механика более долговечна и дает право в играх нажимать несколько клавиш одновременно, что нужно в некоторых ситуациях. Софт еще позволяет выставлять всякие иллюминации, но это скорее забава, чем реальная практическая польза. Раскладка классическая, разве что Enter сделан полосочкой. Очень нравится, что нет лишнего пластика по бокам. Рамка окаймляющая довольно тонкая, меньше занимает место на столе, и это несомненно плюс. Нравится полоска света над пробелом, смотрится эффектно. Некоторые пишут, что клавиатура не смотрится дорого, но на наш взгляд в некой простоте свое очарование. Минимализм тут в пользу. Это эффектная рабочая лошадка, а не модель для подиумов. Лучше практичная элегантность, чем дешевые понты. У нас, кстати, была RGB клава от Corsair, но редактор для себя выбрал именно эту модель за идеальный набор текста, прекрасную подсветку, минималистический дизайн при полноценной раскладке. Если честно, от Tesoro не ожидали такого идеала, когда есть все, что нужно, и нет ничего, что не нужно. Кабель оплетки толстый. Клавиатура просто стоит на ножках, приподнимающих ее. Некоторые писали, что при движении вперед клавиатура складывает ножки. У нас такого нет, может, кому-то попался неудачный вариант. Ну что же, наша награда платина. Всем наборщикам текста и в то же время игрокам советуем попробовать. Всем понравится. С вами был Кирилл. Пока.